Думаете, младенцы ничего не понимают и общаться с ними не обязательно, пока они сами не начнут говорить? Вовсе нет. Доказано, что общение мамы с малышом способствует его всестороннему развитию. А как, в принципе, можно общаться с грудничком? Иногда кажется, что кормить, купать и укачивать – это единственное, чем можно заняться с малюткой. Поэтому молодые мамы часто чувствуют себя изолированными и лишенными общения. А ведь можно и нужно общаться с малышом. Современные исследования показывают, что даже общение с крохой в утробе положительно влияет на эмоциональную связь мамы и малыша, а уж после рождения тем более. Психологи напоминают, развитие речи у ребенка начинается задолго до того, как он произнесет свое первое слово. Какие есть способы общения с младенцем и для чего они полезны? Называть малыша по имени, себя мамой, папу папой, знакомить кроху с родственниками и друзьями. Так ребенок не только выучит свое имя и начнет откликаться на него, но и сознает, что у всех людей есть свои позывные, а это первый шаг на пути к осознанной речи. Когда младенец с интересом смотрит на предмет, полезно произносить его название. Еще не забывайте озвучивать свои действия. Это поможет крохе расширить словарный запас и начать понимать вашу речь, бессознательно усваивая азы грамматики родного языка. Важно демонстрировать с помощью мимики разные эмоции. Улыбаться, смеяться, хмурить брови. Не зря малыши так любят мамину улыбку и очень быстро начинают отвечать на нее. Такие упражнения полезны для эмоционального развития. Они учат ребенка определять человеческие эмоции, а также развивают мимику. Играть в несложные игры пальчиками и ладошками, щекотаться и трогать ручками крохи разные по фактуре предметы – все это полезно для развития тактильных ощущений и мелкой моторики. А еще это очень весело. Примерно с месяца можно демонстрировать ему, как двигаются ваши губы и язык, когда вы произносите разные звуки. Начать стоит с гласных, потом произносить слоги. Через какое-то время малыш начнет пытаться повторять за вами. Обниматься, целоваться, ласкаться, качать кроху на руках и коленях – тоже прекрасные способы общения. Это хорошо влияет на нервную систему и дарит малышу ощущение безопасности. Демонстрировать разные звуки, неважно каким образом, голосом, пищалками, звенить колокольчиками, стучать ложками и вилками по разным поверхностям, включать музыкальные игрушки, изображать голоса животных. Такие занятия развивают слух и голос малыша. Читать потешки, короткие стишки, петь песенки полезно для расширения словарного запаса, развития чувства ритма, слуха и речи. Примерно с полугода можно начинать читать вместе с крохой книжки для самых маленьких. Они яркие, красочные, часто дополнены музыкальными элементами или фактурными деталями, что помогает развивать восприятие, слух и речь. Не стоит молчать при ребенке и вообще не разговаривать с ним, ожидая, пока он сам заговорит. Стесняться того, что вы разговариваете как будто с собой и говорите о себе в третьем лице, или бояться проделывать все эти упражнения на людях. Ведь вы наверняка хотите сделать так, чтобы малыш рос счастливым и развивался по возрасту. А общение, игры, занятия с мамой – это самый лучший способ добиться этих целей.